Это вечерние новости. Студия Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Якутия в тройке лидеров по числу заявок и выданных кредитов по программе «Дальневосточная ипотека». Еноты, кролики, черепахи и игуаны. В Якутске возобновил зоопарк с экзотическими животными. Впервые в истории республики якутяне совершили перелет на воздушном шаре через реку Лену. Якутская легкоатлетка Сардана Трофимова стала трехкратной чемпионкой московского марафона. Она финишировала первой, оставив далеко позади своих соперниц. Классическую дистанцию в 42,2 километра она пробежала за 2 часа 28 минут. Причем спортсменка побила собственный прошлогодний рекорд. Тогда она пробежала дистанцию за 2 часа 28 минут и 31 секунду. Ну что, Уруй Айхал Саха Сиригер, как еще раз мы будем повторять и повторять. Вперед Якутия, вперед Сардана. Потрясающее выступление. В очередной раз доказывает свой великолепный высочайший класс. Сардана Трофимова, чемпионка московского марафона 2020 года. Браво! Браво, Республика Саха. Между прочим, самый большой по площади субъект Российской Федерации. И там сейчас самое большое количество чемпионов, болельщиков нашей чемпионки. Конечно, Сарданы Трофимовой, победительницы московского марафона 2020. К другим темам правительство России одобрило трехлетний проект бюджета и макропрогноз. Так, в 2021 году увеличатся расходы на финансирование нацпроектов и мер, обозначенных в послании президента, примерно на 15%, отметил глава правительства Михаил Мишустин. Особый акцент сделан на мерах по снижению бедности. Предусмотрено практически двукратное увеличение бюджетных ассигнований на финансирование пособий нуждающимся семьям с детьми в возрасте от 3 до 7 лет. Премьер добавил, что российская экономика выйдет на траекторию устойчивого роста к концу следующего года. В дальнейшем темпы ежегодного роста составят не менее 3%. Также правительство одобрило проект основных направлений таможенно-тарифного регулирования на ближайшие 3 года. Первый случай инфицирования коронавирусом зафиксирован в Алайховском районе Якутии. Всего же, по данным оперативного штаба республики, за минувшие сутки COVID-19 выявили у 68 человек. В Якутске 33 случая, в Мегино-Кангаласском районе 11, в Мирнинском 9, в Алданском, Булунском, Верхоянском районах по 4 новых случая. В Амгинском районе 2. Все ближайшие контакты заболевших выявлены и изолированы. Дополнительные силы и средства для борьбы с возгораниями привлекут в горном районе. Связано это с ростом числа термоточек на сельскохозяйственных и охотничьих угодьях. Такое решение сегодня принял оперативный штаб правительства республики по тушению лесных пожаров. На сегодняшний день в горном районе зарегистрированы 2 очага общей площадью 16 гектаров. Всего в республике тушат 15 лесных пожаров, привлечены 340 человек и 73 единицы техники. Оперштаб призывает жителей не допускать сельхозпалы, соблюдать правила пожарной безопасности в лесах. Сегодня свой профессиональный праздник отмечают люди, которые сохраняют и приумножают лесные богатства планеты и способствуют их рациональному использованию. День работников леса ведет свою историю еще со времен существования СССР. С праздником всех причастных поздравил глава Якутии Айсан Николаев. Он отметил, что для республики лес всегда являлся не только важным природным ресурсом, но и неотъемлемой частью жизни и истории. Особую благодарность глава региона выразил тем, кто всегда встает на защиту лесов от огня. С лесными пожарами в этом году боролись более 10 тысяч человек, из них 6 тысяч работники лесопожарных формирований и более 4 тысяч привлеченных бойцов. Айсан Николаев пожелал работникам лесного хозяйства крепкого здоровья, неиссякаемых сил, счастья и успехов в труде. В Республике Саха-Якутия отмечаем День работников лесного хозяйства. За 2020 год проведена очень серьезная работа по реализации направлений национального проекта «Экология. Сохранение лесов», по реализации указа главы Республики Саха-Якутия об экологическом благополучии. За этот год провели работу по укреплению материально-технической базы, а именно закупки и направления в работы лесничества, лесопожарной и лесопатрульной техники.
Эта программа реализуется за счет федерального бюджета. Кроме того, мы на системной основе начали работу по восстановлению лесов. Кроме того, проводится работа по компенсационному лесовосстановлению. Якутия занимает второе место по числу заявок и выданных кредитов по программе «Дальневосточная ипотека». Жители республики заключили свыше 2600 договоров на сумму более 10 миллиардов рублей. Возглавляет рейтинг Приморский край, там выдано 3000 кредитов. Замыкает тройку лидеров Хабаровский край, почти 1500 договоров. Всего же, по данным агентства по развитию человеческого капитала на Дальнем Востоке и в Арктике, банки заключили почти 11 тысяч договоров. Общая сумма выданных средств – 38 миллиардов рублей. Напомним, что основные условия кредита – это процентная ставка 2% годовых, первоначальный взнос не менее 15%, максимальный размер кредита до 6 миллионов рублей. Он выдается на срок не более 20 лет. Мини-зоопарк с экзотическими животными возобновил работу в Якутске. Жителей зоополиса можно кормить и даже подержать на руках. В мини-зоопарке побывал наш корреспондент Дмитрий Тымыров. Еноты, кролики, черепахи и игуана – это не весь список обитателей мини-зоопарка. Здесь все друг друга знают. Это я говорю про животных, ведь они живут бок о бок друг с другом. Никто ни с кем не ругается. Главной фишкой зоопарка является то, что каждый посетитель при желании может с ними пофотографироваться. Мы пришли с детьми, всем все понравилось. А что именно понравилось? Ну, то, что можно поконтактировать с животными, и дети в восторге от этого. Ну, животные там потрогать можно, разрешают, кормить. Детям же интересно тоже. Хороший зоопарк. Приходите с семьей. Маленькие животные с радостью идут на контакт с людьми, а посетители, в свою очередь, очень рады, что такое место открылось в городе. Ведь в период пандемии развлекательных мест досуга для детей нет. И этот зоопарк как раз разбавляет сложившуюся ситуацию. Все животные у нас привиты, почти всех можно потрогать, подержать на руках. Маленьких грызунов можно птиц, можно большинство пресмыкающихся. Все животные у нас ручные, никто не кусается. Вход в зоопарк строго в масках. На входе дезинфицирующие средства. Для полного обеспечения безопасности оплату принимает бесконтактно. Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Якутск. В Хангаласском районе якутяне совершили полет на воздушном шаре через реку Лену. В истории республики еще никому не удавалось перелететь реку на подобном судне. Подробности у Петра Васильева. Впервые в истории республики два якутянина совершили перелет на воздушном шаре через реку Лену. Предприниматели Степан Перевознюк и Евгений Афанасенко в рамках тренировочных полетов на аэростате преодолели порядка 8 километров над главной водной артерией Якутии. Маршрут энтузиастов начался в районе переправы в поселке Верхний Бестях. После всех необходимых технических процедур воздушный шар взмыл в небо. Управлял судном опытный воздухоплаватель из Екатеринбурга Илья Вертипрахов. Как проходит полет? Все отлично, все шикарно, просто супер. Время в пути составило примерно 35 минут. Во время полета смелые молодые люди вышли в прямой эфир на своей официальной странице в Инстаграм, где пообщались с подписчиками и показали виды на Лену с высоты птичьего полета. Здесь такие шикарные виды. Такая красивая якутская природа. Якутия. И не надо никуда ехать, никакие Турции. Посмотрите, красота какая. Финальной точкой маршрута стало село Красный Ручей. Посадка воздушного судна прошла успешно. Местные жители с восторгом и удивлением встретили экипаж аэростата. Здорово, откуда прилетели? С того берега, с Верхнего Бестяха, летели через... Исторический момент надолго останется в памяти всех участников и свидетелей этого полета. Петр Васильев, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский район. Трое якутян одержали победу в боях турнира по смешанным единоборствам FFC Selection 3. Турнир прошел в субботу в Москве в универсальном спортивном комплексе «Крылья Советов». Якутские бойцы Александр Горохов, Алексей Прокопьев и Владислав Сафронов одержали победу над своими соперниками в категории легкого веса. Все бои турнира заносятся в общие мировые рейтинги.
А любители водных видов спорта со всей России собрались в субботу на Болотной набережной в рамках столичного фестиваля «Московская акватория». В начале мероприятия зрители увидели показательные заезды на аквабайках, гидроциклах, флайбордах, а также посмотрели профессиональную гонку на саббордах. В завершении фестиваля состоялся костюмированный парад сапсерферов. Участники проплыли около 5 километров мимо Московского Кремля, храма Христа Спасителя, здания фабрики Красного Октября и развернулись возле памятника Петру Первому. На этом все. Я с вами прощаюсь. Хорошего вечера.